الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, мухтарам джамаат. Мы с вами продолжаем изучение текста Акиды имама Тахави в толковании имама Бабирти. Продолжая изложение Акиды, имам Тахави затрагивает положение людей, совершивших большой грех, и говорит: وأهل الكبائر في النار لا يخلدون إذا ماتوا وهم موحدون إذ لم يكونوا تائبين بعد أن لقوا الله سبحانه عارفين. Здесь имам Тахави снова отвечает хариджитам, которые заявляли, что человек, совершивший большой грех, является неверным, соответственно, попадает в ад. И имам Тахави говорит: وَأَهْلُ الْكَبَائِرِ فِي النَّارِ لَا يُخَلَّدُونَ إِذَا مَاتُوا وَهُمْ مُوَحِّدُونَ. Люди, совершившие большие грехи, они попадут, даже если попадут в ад, то не останутся в нем навечно, если они умерли, признавая единство Аллаха, муахид. وإن لم يكونوا تائبين, даже если они не успели покаяться, بعد أن لقوا الله سبحانه عارفين, если они покинули этот мир, познав Аллаху Та'аля. То есть речь идет о том, что если человек сказал шахаду, согласно хадису пророка саллаллаху, «Ман каля ла иляха илляллах дахаль джанна». Кто сказал ла иляха илляллах, тот войдет в рай. Это общее правило. Если человек не произносит чего-либо или не придерживается каких-то убеждений или не совершает чего-либо явного, что является неверием, или не произносит что-то, что является явным неверием, или не придерживается внутренних убеждений, которые являются неверием, то он, иншаллах, несмотря на те грехи, которые совершил, несмотря на величие грехов, он, иншаллах, окажется в раю. И слова имама Тахави подтверждаются хадисами пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Смысл хадиса: в одном из хадисов, кстати, он есть в сборнике Арба'ин Навави, 40 хадисов имама Навави. В этом хадисе сказано, что Аллаху Та'аля прощает грехи раба, даже если их так много, как морская пена в обилии. И милость Аллаха Та'аля, она безгранична. Мы также с вами знаем хадис о человеке, убившем 100 человек, который заслужил божественное прощение. Но это не является рекламой того, что нужно, оказывается, совершать большие грехи или можно совершать. Нет. Поскольку ад – это место наказания, и людей, совершивших тот или иной грех, ждут соответствующие наказания, то верующему необходимо максимально обезопасить себя от грехов, поскольку может быть такой случай, когда человек легкомысленно отнесся к какому-то малому греху, и за этот малый грех он может быть наказан в аду. Поскольку легкомысленное отношение к малому греху превращает его в большой грех. Поэтому здесь каждому из нас нужно быть предельно осторожным. Также эти слова имама Тахави заставляют нас насторожиться и не выносить хукм решения в отношении кого-то из людей. Говорит: а вот он ведет такой образ жизни, вот ему точно он будет обитателем ада. Никто из нас не вправе выносить таких заключений, поскольку те, кто окажется в раю, их имена уже либо упомянуты в Коране, или их перечислил пророк саллаллаху алейхи ва саллям в своих хадисах.
О них мы точно можем сказать, да, это обитатели рая. Те, кто должны оказаться в аду поименно, либо они упомянуты в Коране, либо пророк саллаллаху алейхи ва саллям называет их именно в хадисах. Помимо них ни о ком нельзя заявлять, что он обитатель рая или обитатель ада. Продолжая, имам Тахави говорит: «Вахум фи маши'атихи ва хукмихи, ин ша'a гафара лахум ва афа анхум би фадлихи, ва ин ша'a аззабахум фи ан-нари би адлихи, ثم يخرجهم منها برحمته وشفاعة الشافعين من أهل طاعته ويبعثهم إلى جنته ذلك بأن الله تعالى مولى أهل معرفته ولم يجعلهم في الدارين كأهل نكرته الذين خابوا من هدايته ولم ينالوا من كرامته». Имам Тахави, продолжая эту тему, углубляясь, говорит: «Вахум» — эти люди. Кто имеется в виду? Люди, совершившие большие грехи. «Фи маши'атихи ва хукмихи». Они полностью подвластны воле Аллаху Тааля и Его решению. «Ин ша'a гафара лахум». Если Аллах Тааля пожелает, то простит их. «Ва афа анхум». Помилует их своим прощением. «Би фадлихи». Благодаря своей милости. «Ва ин ша'a аззабахум». Но если пожелает, Аллах Та'аля может их наказать «финнари би адлихи», в аду по своей справедливости. И здесь мы видим, что речь идет о милости Аллаха Та'аля и Его справедливости. Своей милостью Аллах Та'аля избавляет людей от наказания в аду, прощает своей милостью и наделяет раем. Дело в том, что рай и его райская обитель и те награды, которые человека ждут в раю, не являются гарантией. То есть, если мы взвесим деяния человека в этом мире, сколько он прожил, 70, 100 лет деяния делал, и вечную награду в раю, то обмен неравноценный. Поэтому не может быть речи о том, что мы обмениваем свои деяния на рай. Почему? Потому что рай – это не заслуженная плата, это не заработная плата за наши деяния, поскольку наши деяния являются тоже милостью Аллаха Тааля. Благодаря чему мы намаз совершаем? Благодаря тому, что Аллах Тааля нам даровал соответствующие знания, поскольку Он даровал нам здоровье, поскольку Он нам даровал мечети, поскольку Он нам даровал возможность. Нас никто не притесняет, у нас есть возможность совершать эти поклонения. То есть любое богослужение, независимо намаз, ураза, закят, хадж, мы можем совершать только благодаря милости Аллаха Тааля, только потому, что Он нам позволил его совершить. Поэтому рай, если мы его обретем, иншаллах, он является подарком, а подарок, как известно, не гарантированный. И именно поэтому прощение Аллаха Тааля всегда связано с Его милостью. Кого пожелает, прощает, кого не пожелает, наказывает. Но наказание связано со справедливостью Аллаха Тааля. Аллах Тааля справедлив. И все, скажем, правила Аллах Тааля нам разъяснил. В суре Балад по этому поводу сказано: «А'удзу билляхи минаш шайтанир раджим, ва хадайнаху ан-надждайн». И повели мы человека двумя путями. То есть у нас есть выбор. Аллах Тааля разъяснил результат каждого из выборов. Ты видишь вот такую жизнь праведную, совершаешь молитвы и так далее, тому подобное, тебя ждет вот это. Но если ты видишь такой образ жизни, нарушаешь законы Аллаха Тааля, тебя ждет это. И поскольку правила разъяснены, все четко и ясно, поэтому если мы нарушаем эти правила, то наказание будет заслуженным, наказание будет по справедливости Аллаха Тааля. ثم يخرجهم منها برحمته والشفاعة الشافعين من أهل طاعته. Затем Аллах Тааля этих великогрешников
выведет из ада бирахматихи по своей милости, вашафаати шафи'ина мин ахли таатихи по своей милости, и благодаря заступничеству тех праведников, тех пророков, тех, кто подчинялся Аллаху Тааля. Благодаря их заступничеству Аллаху Тааля будет освобождать из ада людей, совершивших большие грехи. То есть здесь мы видим, что речь идет о заступничестве, и, естественно, в первую очередь заступничество будет принадлежать пророку, саллаллаху алейхи вассалям. Как известно, у пророка, саллаллаху алейхи вассалям, будет несколько видов заступничества. Первое из них, большое заступничество, оно будет касаться всех, независимо от веры. И мусульман, и христиан, и атеистов, и так далее, и тому подобное. Когда оно произойдет? Оно произойдет тогда, когда после воскрешения люди будут ждать божественного суда. Они пойдут по пророкам, каждый пророк будет отправлять к последующему. В итоге они дойдут до пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, и он совершит заступничество о том, чтобы Аллах Тааля начал великий суд над людьми. Второй вид заступничества, чтобы Аллах Тааля даровал тем или иным верующим более высокие степени в раю. Третий вид заступничества, чтобы Аллаху Тааля верующих, которые совершили какие-то грехи, ввел в рай. Четвертый вид заступничества пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, это заступничество о том, чтобы некоторые верующие грешники не оказались в аду. И последний вид заступничества, о котором здесь идет речь, как раз заступничество о тех, которые совершили большие грехи, попали в ад, чтобы их оттуда вывести после того, как они получили божественное наказание. Наказание Аллаху Тааля. Помимо пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, известно, что заступничество будет доступно для праведников, аулия, для шахидов, будет заступничество Корана, будет заступничество поста и так далее и тому подобное. Что нам принесет пользу, какое деяние, неизвестно. Может быть, это будет какая-то даже незначительная садака, подаяние, но в момент его совершения мы были на самой высокой степени искренности. Поэтому есть правило «Валя тахкирунна миналь ма'руфи шей'ан». Не относитесь легкомысленно ни к одному богоугодному делу, праведному делу. Продолжая, имам Тахави говорит: «Уяба'атухум иля джаннатихи». Затем Аллаху Тааля этих великогрешников ведет в ад. Из хадисов мы узнаем, что у них на лбу будет написано «эти люди из ада». Им будет очень неудобно, и они попросят у Аллаха Тааля, чтобы Он избавил их от этой надписи, и Он примет их просьбу и избавит их от этой надписи. Затем они получат награду Аллаха Тааля в соответствии со своими деяниями. ذلك بأن الله تعالى مولى أهل معرفته. Почему же Аллаху Тааля, вот тех людей, которые его ослушались, все-таки в конечном итоге наградит раем? Здесь имам Тахави отвечает: потому что Аллаху Тааля друг, Аллаху Тааля любит тех, кто его познали. То есть, если человек познал Аллаха Тааля, произнес шахаду ля иляха илляллах, то он входит в число этих людей. وَلَمْ يَجْعَلْهُمْ فِي الدَّارَيْنِ كَأَهْلِ نُكْرَتِهِ. Аллах Тааля не сделал этих людей в обоих мирах подобными к тем, кого Он возненавидел, то есть тех, кто не уверовал в Него. То есть они же должны отличаться как-то. Неверующие и грешные верующие. Если они и те, и другие навечно окажутся в аду, а в чем же тогда между ними разница? Поэтому имам Тахави говорит, что Аллах Тааля не сделал их равными. Между ними есть разница. الذين خابوا من هدايته ولم ينالوا من كرامته. И продолжая, имам Тахави упоминает вот этих неверующих, он говорит: те, которые сошли с прямого пути Аллаху Тааля и не постигли его щедрость. То есть по этому поводу Аллаху Тааля в суре Лейль говорит: «А'удзу биллахи минаш шайтанир раджим. وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى».
а тот, кто был скуп, и считал себя не нуждающимся. То есть он считал, что он не нуждается в Аллаху Тааля. Он либо отрицал существование Аллаха Тааля, либо упрямо шел против религии Аллаха Тааля. То есть упрямо шел против Аллаха Тааля. Какой будет результат? Аллаху Тааля говорит: только что мы прочитали это. Аллах Тааля сказал: «А'удhu биллахи минаш шайтанир раджим, то есть тот, кто скупился и считал, что не нуждается в Аллаху Тааля, не веровал в Него, и он отвергал наилучшее, то есть отвергал то, с чем пришли пророки. Тому мы облегчим путь к тягчайшему. То есть здесь речь идет о том, о чем? Здесь речь идет о том, что у человека есть выбор. Человек может выбрать праведный путь, тот путь, который указал Аллах Тааля, и дальше Аллах Тааля ему этот путь облегчает. Но человек может выбрать путь заблуждения, и Аллах Тааля тоже ему облегчит путь заблуждения. И ярким примером тому являются два современника пророка, Умар ибн аль-Хаттаб и Абу Джахль. Оба были совершенно в одинаковом социальном статусе. Оба мекканские богатыри. За обоих пророк сделал дуа. И того, и другого упомянул. То есть у них шансы были совершенно одинаковые. И мы знаем, что Умар ибн аль-Хаттаб стал одним из праведных халифов, Абу Джахль остался неверным и погиб был убит во время битвы при Бадре. Именно об этих людях говорит имам Тахави. То есть они сошли с пути истинного. Аллах Тааля всем показывает этот путь. И они не постигли щедрость милости Аллаху Тааля. Аллахумма я валия аль-ислам, массикна биль-ислами хатта налкака бихи. Имам Тахави делает дуа: «О Аллах, покровитель ислама, сделай так, чтобы мы придерживались ислама всю жизнь до тех пор, пока с тобой не встретимся». То есть важно не просто сказать шахаду, важно не просто принять ислам, важно еще оставаться верующим. Поскольку даже если мы посмотрим сиру пророка, саллаллаху алейхи вассалям, то мы увидим примеры, когда, да, люди произносили шахаду, люди веровали, признавали пророка, саллаллаху алейхи вассалям, но затем оступались и уходили с этого пути. Были такие люди среди тех, кто переселился в Эфиопию. Один сначала пристрастился к алкоголю, потом, оставив ислам, принял христианство, и в этом состоянии он умер. Другие не смогли признать чудо Исра аль-Ми'радж, перенесение и вознесение. Были такие, кто отвернулся от пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Для других оказалось испытанием изменения киблы. Как известно, сначала намаз совершался в сторону мечети Аль-Акса, и Аллаху Тааля не спаслал аяты, это было прямо во время намаза, с повелением повернуться в сторону Каабы. И прямо во время намаза пророк саллаллаху повернулся в сторону Каабы. Для некоторых это тоже явилось испытанием. Некоторые его не прошли. Поэтому очень важно не просто, что я уверовал, все достаточно. Даже у аулия, даже у праведников самым величайшим чудом является не хождение по воде, не летание по воздуху, не то, что их дуа сразу принимается, не какие-то другие чудеса, не то, что они могут делать дуа, и небольшого количества пищи, баракят, становится достаточно большому количеству людей. Самым большим чудом аулия, праведников, является истикама. А истикама, что это такое? Это когда человек всю жизнь следует прямому пути, всю жизнь следует пути, указанному Аллаху Тааля. Дальше, продолжая текст акиды, имам Тахави
касается некоторых вопросов фикха. ونرى الصلاة خلف كل بر وفاجر من أهل القبلة وعلى من مات منهم. Имам Тахави говорит: и мы считаем допустимой молитву за любым праведником и грешником, которые относятся к понятию ахлюль кибла, ва аля ман мата минхум, а также погребальную молитву по ним. В одном из хадисов пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал: «Саллу хальфа кулли баррин ва фаджирин, ва саллу аля кулли баррин ва фаджирин». Первая часть, первая половина хадиса говорит: совершайте намаз позади любого верующего, независимо от того, является ли он праведником или грешником. Это касается молитвы позади имама. Почему? Потому что если мы будем брать в качестве критерия имама праведность, то критерии нечеткие. Поэтому в книгах по фикху прописано знание шариата, знание Корана. Здесь можно это как-то сравнить. А праведность никак не сравнишь. И в истории ислама были случаи, когда и на должность халифа становились, или пост халифа по наследству доставался тем людям, которые совершали большие грехи. И что делать верующим, что делать мусульманам? И пророк саллаллаху алейхи ва саллям в своих хадисах предупреждал, что у вас будут такие правители. И сахабы сказали: а что нам делать? Может, нам выступить против них со своими мечами? И пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал: ни в коем случае. Почему? Потому что это ведет к кровопролитию, это ведет к гибели, это ведет к еще большему усилению тирании. Почему? Потому что если против тирана идет выступление, он завинчивает гайки, то есть людям становится хуже. И чем больше они восстают, тем больше он их давит. То есть чем больше они восстают, тем больше репрессий. Чем больше они восстают, тем больше крови проливается. Поэтому пророк саллаллаху алейхи ва саллям здесь четко и ясно говорит: совершайте молитву за ними. Точно так же, если нам известно, что даже человек вот этот, который умер, грешник, все равно пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит: «Саллю аля кулли баррин ва фаджирин». Совершайте погребальную молитву по любому верующему, независимо от того, праведник он или грешник. Это нужно для того, чтобы мы были едины, чтобы наши ряды были сплочены, чтобы мы не обвиняли друг друга в неверии, как совершают это некоторые верующие сегодня.